Илья, слышите ли вы нас? Я буду пытаться по-русски с вами говорить. Да, если можно, здрасте. А я вас очень плохо слышу. Можете говорить немного громче? Я могу, я просто еду в такси в Славянск, поэтому, может быть, плохо слышно, но я стараюсь громче говорить. А, вот так, вот так отлично. Вы в такси где едете? В Краматорске? Из Краматорска, Славянск, да. Но я думаю, это не так важно. Ага. Скажите, пожалуйста, вот что вы видите сейчас? Все спокойно в этих двух городах. Ну, вы только доезжаете до Славянска, но все спокойно сейчас в Краматорске, потому что сообщаю, что там уже все утихло возле аэродрома, люди разошлись, где вот сегодня стреляли. Что вы видели? А, ну, сейчас вот я еду в Краматорск, здесь вполне себе спокойная жизнь, просто людей на улице нет, ну, как бы пришла ночь. У аэродрома я сейчас не был, был, собственно, час-полтора час назад, когда там еще были люди. Ну, было не то чтобы напряженно, просто группа местных жителей дроннила украинских десантников, которые сидели на аэродроме. Понятно. А, а... еще... Да, да, да. Я вас, я вас слушаю. Вы еще что-то хотите добавить? Да, но ну, я, мне кажется, что вы на меня уже обсудили, как это, что там происходило. Я так видел, что украинские СМИ там как-то еще переживали, там писали про вертолеты, самолет сбитый и там кто убитых. Но в итоге я так понял, что там были только раненые, а убитых не было. Понятно. Скажите еще об изюме. Вы видели там, я вот читала в вашем твиттере, видели там военную технику. Вот это со стороны Донецкой трассы. Расскажите, вот сколько этой техники там сейчас видели. И вообще удалось ли вам пообщаться с военными украинскими? Ну да, вообще, по-моему, это Харьковская называется. Да. -да, -да, -да. Эта Харьков дорога Харьков, на Харьков да. же идет. Собственно, там. Между Харькова, в километрах, да, там стоят э, небольшая, я бы сказал, группа э, спецназа и военных. Э, я с ними поговорил, да, они, в общем там по-разному устроены, по-боевому, но, конечно, стрелять им не очень хочется, как я понял, особенно винных жителей. Там, там они говорят, если на нас начнут стрелять, то и нам придется. Но свои планы они не открывают, естественно, поэтому они стоят там с ночи и... Ну, не знаю, вот это было, уехали или нет. Я так пообщался с местными жителями, там все время передвижение техники, украинские станции, и они ездят как-то из одного пункта в другой, вот, вокруг, не знаю, славянская, но ближе не приближаются. У нас в студии просто еще есть Алексей Мацука, главный редактор новостей Донбасса, и Сергей Иванов, блогер и журналист Луганска. У них тоже есть вопросы к вам. Я извиняюсь. Дело в том, что я сегодня вычитал там печально известный сайт Life News предлагает по 15 тысяч за информацию о передвижении украинских войск. Я вам, конечно, ни на что не намекаю, но тем не менее, не кажется вам немного неэтичным э, докладывать в Твиттере и в социальных сетях о передвижении э, тех э, войск э, ну, чужой, ч, ч, чуж... э, то, той, той, страны, той страны, которую ваша страна оккупировала? Можно я договорю, да? Мне кажется, я сегодня очень много получил подобных истеричных сообщений от блогеров. Мне кажется, это странно. Вот вы мне сами задаете вопросы про войска, а потом обвиняете, что я в Твиттере пишу. Нет, нет, нет. сначала говорит, вы их пишете вопрос, в Твиттере, а потом мы вам задаем вопросы. Но там было вместе подождите, со мной 20 Подождите, 40, давайте э я приеду э на Северный Кавказ и буду докладывать, э и буду и буду писать, куда движутся российские спецназы. Что со мной сделают и как быстро меня уничтожат? Илья, скажите, пожалуйста. Если вы не журналист, активист, это ваша проблема. Я журналист, я информирую общество о том, что происходит. Ну, спасибо. Я ну, вы, я, я, ваш, я, я, я вы, в вы... этом, потому что мне кажется, что передвижение войск сейчас это такая, ну, все видят войска, люди едут мобильные, у всех есть. То есть 15, 15 е... тысяч от сайта от сайта Life News не возьмут, я так думаю, да, Илья? Не, ну, деньги. Сергей... Нет, деньги от Life News не нужны. Я просто хотел бы вам напомнить, что они разрешили снимать, значит нет проблема. Да. Если бы они запретили, это был бы другой разговор. А скажите, это Алексей Мацука, скажите, пожалуйста, были ли у вас проблемы на границе с въездом в нашу страну? видимо хотели бы, чтобы они были, но у меня не было, я чистки вылетал, не было проблем. Просто некоторые журналисты жалуются, вот, например, «Эхо Москвы журналист какой-то недавно жаловался, что его не пустили на границе, и есть еще несколько тоже представителей международных организаций, у которых офисы в Москве, они э, с трудом попадают в Украину сейчас. Вот есть я просто хотел проект. у вас узнать о процедуре, как вы попали в Украину. Я вас понял, у меня очень много коллег с большими проблемами попадают в Украину. Особенно на поезде и особенно через Киев, я так понял, что легче всего это сделать через Киев, почему-то там проблем почти ни у кого не возникает, вот и у меня не возникло. А те, кто не прилетает, очень многие разворачивается, ставляют подписать вот, бумажку, что нет финансовых средств на пребывание, хотя даже если они есть, и отправляют обратно. Еще один короткий вопрос. Скажите, как вы называете людей, которые протестуют в Луганске, в Донецкой области, захватывают здания. Как в медийном дискурсе, вот вашем, в Российской Федерации называют этих людей? И объясните, почему так называют? Ну, я могу сказать, что есть несколько вариантов. Это есть ваш дискурс, вас называют их сепаратистами. Ну, у нас, я, кто как называют, да, там, есть лайфнюс, который я видел, по-моему, Называют украинских военных карателями, которые вот, вот, э, находятся в области. Ну, поэтому у каждого дискурс. Я стараюсь объяснять в начале статьи, э, что они себя называют сами э, ополчением Донбасса, да, и после этого называют ополченце. Ну, мне кажется, что сепаратисты это слишком оценочная оценка, э, которая дана там, ну, в общем, не использовать слишком слишком оценочную. Возможно, ну, вот, я не да. прав, но вот. Да, ну вот я вижу, открыла эхо Москвы и вот пишут, что в Славянске сторонники федерализации Украины, то есть так называют их. А ну я так не пишу, называть нас, мне кажется, это смешная не соответствующая на самом деле действительно. А как вы думаете, как надо называть этих людей? Ну, я считаю, что как бы название народ на, на, как это ополченцы Донбасса, мне кажется, адекватно вполне. Извините я, пожалуйста, не, извините, я прошу прощения. А как бы в России называли э, тех людей, которые поддерживают оккупантов? Каких? Оккупантов российских. Вот, у нас же нет в оккупантов, я не могу сказать, как мы их называем. То есть вы отрицаете присутствие на территории Украины, сил специального назначения Российской Федерации, да? Еще раз. То есть вы отрицаете, что русский спецназ находится на территории Украины? Я не, не то чтобы это не отрицаю, я это не подтверждаю, я не отрицаю. Я лично ни одного русского спецназа не видел. Те, с кем я разговаривал, представляете, я... танчанами или происпянами. Я так об этом и пишу, как есть. Я не хочу діяти вилуки, мне не на чому не Если Я увіжу, узнаю, что там під я не буду молчать. Спасибо вам, Ілля, за те, що ви знайшли час, як нам включитися. Це був Ілля Азар, журналіст Москви», спеціальний кореспондент. Він вже давно знаходиться на території України, ну час від часу проїжджає, був в Криму, тепер він на сході, був в Донецькій в Донецькій області, сьогодні в Харківській, зараз знову в Донецьку, він направляється на таксі, як ви почули, в Слов'янськ.